Путін не хоче перемиря. Диктатор передав Трампу свої вимоги закінчення війни. Кремль намагається виключити Україну із переговорів у Білому домі. Відреагували домовленості. Зірвано розберемося разом у цьому випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Путін запропонував США свою версію перемир'я, узгоджене українською та американською делегаціями 30-денне припинення вогню диктатора не влаштовує. Про це повідомляє інститут вивчення війни. На думку аналітиків, президент РФ зробить усе можливе, аби розтягнути у часі погодження перемир'я, Путін сподівається виправити ситуацію на фронті, аби посилити переговорну позицію Росії. Також інститут зазначає, що Кремль хоче усунути Україну від переговорів. За такого сценарію, Москва могла б самостійно домовлятися із Вашингтоном на власних умовах. Водночас аналітика звернула увагу на той факт, що Путін нічого не сказав про припинення Росією призову на військову службу, виробництво військової техніки і отримання військової допомоги від своїх союзників, хоча вимагає виконання усіх цих пунктів щодо України. Цитую. Здатність Росії продовжувати ці заходи під час потенційного перемир'я без аналогічного дозволу Україні дозволила б російській армії відновити наступальні операції із краще укомплектованими і оснащеними підрозділами в потрібний для неї час. Такі вимоги можуть здатися чітким свідченням того, що Путін насправді не прагне миру. Додали у інституті. Схожу інформацію має видання «The Washington Post». Воно ознайомилося із доповідями американської розвідки, які кладуть на стіл Дональду Трампу. У документах спецслужби США вказують, що, попри свої заяви про готовність до миру, Путін не відступив від своїх максималістських цілей в Україні. Зокрема, очільна Кремля хоче використати паузу у боях для відпочинку та переозброєння своїх військ. Потім, ймовірно, порушить умову угоди, влаштувавши провокацію, у якій він звинуватить Україну. За словами співрозмовника видання, деякі оцінки США щодо непоступливості Путіна, схоже, дратують Трампа. Тому Біле і порушує питання щодо введення більш жорстких санкцій проти Росії. Видання нагадує, що Путін хоче у підсумку отримати повний контроль над Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями, включно із Херсоном і Запоріжжям, які окупанти так і не захопили. Так, окрім цього, диктатор бажає зробити Україну політично підпорядкованою Москві, хоча й лишити її номінально незалежною. Тим не менше, в оточенні Трампа заявляють про обережний оптимізм щодо перемир'я після того, як Стів Вітков провів переговори із Путіним. Радник президента США із національної безпеки Майк Волс зауважив, що звіт спецпосланця проаналізують і обговорять із Трампом. Останнє слово буде за ним. У Кремлі тим часом відповіли взаємністю. Дмитрій Пісков теж заявив: є підстави відчувати обережний оптимізм щодо переговорів про мир. Процитую. Ви чули важливу заяву президента Путіна. Відповідаючи на запитання журналістів, він сказав, що він підтримує позицію президента Трампа у плані врегулювання, але озвучив деякі питання, на які потрібно спільно знайти відповідь. Тому так дійсно ще багато чого треба зробити. Але тим не менш, президент солідаризувався із позицією пана Трампа, заявив Пісков. Однак про особисту зустріч двох лідерів поки не йдеться. Видання The Moscow Times повідомляє, що переговори тета ТЕТ можуть відбутися не раніше, ніж наприкінці квітня, початку червня. Тим часом західні змі поширили цікаву новину. Мовляв, на тлі перемовин про мир США відновлюють постачання Україні далекобійних ракет бомб GLSDB. Вони, власне, здатні вражати цілі ворога на відстані до 161 кілометра. Проте експерти одразу зауважили, що сенсації у цьому ніякої немає, адже надання цих бомб узгодили ще за президентства Джо Байдена. Боєприпаси, мовляв, і так прямували до України. Тому йдеться про відновлення постачання бомб, які мали приїхати ще до замороження допомоги з боку Вашингтона. Якщо Трампа не влаштують вимоги Путіна щодо перемир'я, то чи дійсно Вашингтон наважиться запровадити більш жорсткі санкції? І якими вони можуть бути? ответ дал политолог, историк и публицист Валерий Соловей. Касающийся энергетического сектора, в первую очередь энергетического сектора, снижение потолка, ценового потолка на нефть, полной блокировки российского теневого флота, полной, потому что заблокировано всего там полу-170, если мне память не изменяет, к... К, так сказать, нефтевозов, да, а их вообще в три или четыре раза больше. Американцы все эти корабли знают прекрасно, ну, скрыть невозможно. И плюс еще там какие-то неприятности, они а не большие, прочие. Ну, и будут угрожать тем, что с китайцами будут договариваться тогда в ущерб России. Сейчас они предложили России договариваться в ущерб Китаю. Кстати, если вы следите за экономической хроникой, то китайские грузы, идущие в Европейский Союз, на границе с Россией почему-то стали простаивать. Аккурат с января этого года. То есть тогда, когда, именно тогда, когда Трамп сделал России, в общем, такое далеко идущее предложение о том, чтобы она вышла из оси зла и перешла нас в правильную сторону истории. Так что очень много аргументов в пользу вот того, чтобы приняли решение подключиться к перемирию. Говорят, еще американцы готовят санкции против Сбербанка. А обвалить Сбербанк это все равно, что обвалить российскую экономику, считают некоторые. Я думаю, что это совершенно справедливо, совершенно справедливо. Да, и ну, это было бы очень чувствительным ударом, как раз по потребительскому сектору и по поведению. По поведению российской публики. Потому что вот как раз вот тот вопрос, который мы с вами как-то обсуждали даже пару раз, о а заморозке банковских вкладов, он бы тут же перешел в практическую плоскость тогда. Что а люди... да, я помню ваше пророчество относительно да. того, что могут заморозить вклады да. или заставить граждан России в добровольно-принудительном порядке вкладывать деньги в какие-то там государственные облигации по образу и подобию далекого советского прошлого. Угу. То есть эти э, э, катастрофические сценарии э, по-прежнему на столе. А они по-прежнему на столе, они никуда не делись, более того их актуальность возрастает, пока спасает, спасает финансовую систему и банковскую систему, честно говоря, непутевое поведение соотечественников. Они несут и несут деньги в банки, потому что банки сейчас проводят очень агрессивную политику. Они, как говорят, пылесосят, да, там обещают 21 процент, 23 процента, и люди бегут эти деньги, кладут несчастные, они их потеряют, они их просто потеряют. Что обсуждается несколько вариантов, вот самый жесткий тот, который вы охарактеризовали, там, правда, не гособлигации. Там была идея облигации по займа вести, но а, решили, что лучше, если это будут облигации банков, это акции банков. И вы станете теперь не просто, значит, э, сказать. Там, там, клиентами банка, вы станете партнерами. Помните знаменитую рекламу? Да, у тебя не халявщик. Я не халявщик, я партнер. Вы станете теперь партнерами. Возможно. А обсуждайте еще другой вариант. Это сказал бы такой иезуитский, Что говорит: ну, пожалуйста, вы можете расторгнуть договор вклада, но тогда вы получаете, если вы расторгаете до срока, только половину вклада. Только половину, без процентов, без накопленных процентов. Возможно, Путин просто пытается замылить глаза Трампа разговорами про мир, что на самом деле выгоднее для России продолжение войны или ее завершение. Послушаем объяснение Валерия Соловья. Это, безусловно, окончание. Причем я подчеркну, не перемирие, вот сейчас обсуждается перемирие. Ну, а не да, к полному окончательному? окончательному прекращению любых военных действий, им нужен договор. Они очень нуждаются в обязывающем договоре. Очень нуждаются. Они действительно боятся повторения минских соглашений. Боятся. Но военные действия они хотят прекратить. На полном серьезе. Угу. А как э, быть тогда с э, теми, кто за войну? А как быть? Ну, пример Игоря Ивановича Стрелкова, он покажет, как с ними быть. Потом закончатся военные действия, начнутся снова аресты в Министерстве обороны, в Генштабе. Ну, заодно и приструнят военблогеров, блогеров, сказать, ультрапатриотов, скажут, ну что же вы, вы же не понимаете новой политики, а надо новую политику воспевать. Опять найдут какую-нибудь казуистическую схему, изобретут, скажут, ну мы же просто на время отступаем, вот мы нанесли Украине поражение. Мы уничтожили ее вооруженные силы, а теперь мы будем готовиться, ну, допустим, к броску в Европу. Ну, нам надо сейчас, значит, там пополнить вооруженные силы, новая техника, учесть итоги военных действий и прочее, прочее, прочее. А потом Европа к нам тепленькая, значит, с Трампом мы сейчас договоримся о разграничении сферы влияния. Вот увидите, что речь пойдет о каком-нибудь хитроумнейшем плане. Вот об этом фитроумнейший план, что с Трампом мы договоримся о разграничении сфер влияния. Ну, если не вся Европа, то восточная, центральная, как было раньше до 90-91 года, она к нам просто упадет в руки тепленькой. Вот что-нибудь такое будут говорить. <говорит> Но все-таки вот эти люди, которые за войну, которые являются такими с закоренелыми ястребами. Их же миллионы. Ну, я бы сказал, что жесткое ядро 10-15 процентов. Ну и Но что? Есть? ну, посчитайте сами, господи. От миллионов так, миллионов скажи, а России. Что они будут делать? И что они будут делать? Ну, расскажите мне. Вот помните знаменитые вы судьбоносные для России выборы 96 -го года, да, президентские. Ну да. вот что сделали коммунисты? Вам напомнить? Ничего. И эти ничего не сделают. А ведь тогда ситуация была не в пример хуже. Ну давайте честно скажем. Она для власти была не в пример хуже. Не в пример. Эти вообще ничего не смогут сделать. У них, у них не оказалось настоящих буйных лидеров тогда, в 90 м да, Так и сейчас нет. А, Я о говорил. Взять нет власть никак... в свои руки. Нет никакого генерала Лебедя, а... Вот. Евгений Викторович Пригожин появится или нет, кто знает. Ну, он свой шанс, боюсь, уже упустил. Ну, боюсь, это скорее его оценка уже, да? Для нас, может быть, это и к лучшему, что он свой шанс упустил. Нет ва, вождей, вы правы, нет. А сами по себе эти миллионы, они разрозненные, ничего не представляют. Это те же самые настроения, которые были в 90-е годы. Ну, хорошо, будут рецидивы, будут говорить, будут... Бурчать, что вот мы там были на волосок от победы, нам воткнули нож в спину? Ну кто воткнул? Ну ясно, американцы там купили кого-то. Ну, у нас предатели нашлись. Все, на на больше не способны. Шановні глядачі? Як вважаєте, на яких умовах Путін домовиться із Трампом про припинення бойових дій? І чи будуть при цьому враховані інтереси України долучатися до обговорення в коментарях?